Здравствуйте, дорогие друзья! И в этом видео я вам хочу посоветовать чудо-средство от кашля, которое я сама очень много раз применяла. Это сироп солодки. Это совершенно недорогое, очень эффективное средство от кашля. Мне, например, очень помогает от кашля это средство, и я давала ее дочке своей. Этот сироп давала дочке. И у меня даже мама, когда была жива, вылечилась от трахеита. Это кашель, когда вот начинаешь разговаривать, это он как раздражает бронхи. И постоянно у нее был этот кашель, не проходил. И я вот ей посоветовала сироп солодки попить. Я говорю: мамочка, попей, пожалуйста, сироп солодки. Тебе должен помочь. И она пила, наверное, дней 10, может быть 7, я точно не помню. И у нее полностью исчез этот кашель. Прошел просто бесследно. А что мне больше всего нравится, что цена намного в разы меньше, чем на другие сиропы. Но другие вот эти дорогие сиропы, вообще малоэффективные. Я пробовала какие-то дорогущие сиропы, которые совершенно никак не помогали при кашле. Вообще солодка является многолетним травянистым растением, которое может при благоприятных условиях вырасти высотой до 1,5 метров. У солодки лекарственным сырьем являются ее корни, которые высушиваются на солнце или в помещении. В основном из солодки готовится сироп, который хорошо помогает от кашля, при заболеваниях ОРВИ, при бронхитах, ангине, как отхаркивающие средства и против аллергических пищевых реакций. И вообще действие сиропа солодки очень многогранно и многофункционально. Действительно, и при аллергиях его пьют как противовоспалительное средство. И солодка входит во многие сборы травянистые. Она имеет сладковатый вкус. И очень приятно ее пить. Общее впечатление от солодки вообще очень приятное, очень вкусное, противовоспалительное действие. В дыхательном пути, вот когда не может отхаркивать организм вот эту мокроту, она разжижает и очень хорошо выводит. Там столько показаний, не противопоказаний, наоборот показаний применению, но есть, конечно, и противопоказания, потому что там содержится в этом сиропе и этиловый спирт, и сахар. Кто болеет сахарным диабетом, очень осторожно надо применять. По-моему, повышает давление, но дело в том, что я на себе никаких противопоказательных каких-то действий этого сиропа не выявила. Конечно, у каждого индивидуальный организм, поэтому, как говорится, может и реакция какая-то быть организма, но я только наблюдала положительную тенденцию этого сиропа. Это вообще великолепное недорогое средство от кашля. В интернете очень много можно найти про этот сироп. Его написано, надо предварительно разбавлять в воде, но я, например, делаю как? Если я сама пью, то я беру ложку в рот и запиваю водой. Его можно, в принципе, и разводить в стакане воды. Можно и развести, а можно и проще запить водичкой. Противопоказания: там повышенная индивидуальная чувствительность к компонентам, беременность, период лактации, бронхиальная астма, гастрит и язвенная болезнь желудка и двенадцатиперстной кишки в период обострения. И способ применения: дозы внутрь взрослым по 1 чайной ложке, предварительно разведенной в 1/2 стакана воды 3 раза в день. Детям до 2 лет по 1 и 2 капли, предварительно разведенной в 1 чайной ложке воды 3 раза в день. И детям с 2 до 6 лет по 2
6-10 капель, тоже разведенной в воде, 6 до 12 лет по 50 капель, старше 12 лет по 1/2 чайной ложки, предварительно разведенной в 1 чайной ложке воды 3 раза в день. Курс лечения 7-10 дней. Целесообразность проведения повторного курса лечения определяется врачом. При наличии плохо отделяемой мокроты и для облегчения отхаркивания рекомендуется обильное теплое питье. В общем-то, в общих чертах я вам рассказала про этот сироп, но я его постоянно применяю. Если кашель или как-то просто даже боль в горле, я пью вот этот сироп солодкий, и мои, кто близкие пробовал, очень остались довольны им. Ну вот и все, что я хотела вам рассказать про сироп солодкий. Всем доброго здравия, всем счастья, удачи, до новых встреч, пока-пока.